Что, если сон становится проблемой, а каждая ночь превращается в борьбу с бессонницей? Бессонные ночи, частые пробуждения, ощущение усталости даже после долгого сна и храп – все это признаки возможных нарушений сна, которые ухудшают физическое и психическое здоровье, снижают работоспособность, увеличивают риск развития заболеваний сердца, деменции, болезней Альцгеймера и даже импотенции. Не игнорируйте сигналы вашего организма. Запишитесь на консультацию к сомнологу и сделайте первый шаг на пути к здоровому и крепкому сну. Не упустите возможность сделать это прямо сейчас.